испортить, это нужно постараться. И мальчика вырастить, это надо постараться. Так что я счастливейший отец. Они растут сами. Не попортили девочек, все они нормальные. Конечно. Знаете, как он нас воспитывал? Очень жестко было. Да? Ты боевая единица, ты не имеешь права вообще панику какую-то наводить. Что-то там какие-то происходит, откуда кровь, Маша побежала кровь. Мы с мамой все в обмороках уже. Так, одна пошла, руку перевязала, вторая пошла, сделала то. То есть есть определенный момент, конечно. Но я за это благодарна. Не дают плакать, да? Некогда. Нет, можно и поплакать. Можно и А поплакать. когда можно плакать с папой? С папой? У папы Всегда папа сам поплачет. Да. То есть вот откровенность очень такие близкие, Очень. да? Да. А ну что я сейчас Про первого мальчика вы рассказали папе. А? Про первого мальчика рассказали папе. Я знал про него. Знал, он все знал всегда. Сейчас Сейчас это это всегда потому знает. что служащий МВД был или потому что была интересна ваша жизнь? Да мы знали, кто всегда. У нас ничего не скрывалось, у нас все Никто не